В связи со сложившимися обстоятельствами, мне пришлось покинуть город, в котором я жил. Сделаю вид, что ничего не произошло. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте.
зараза. За шум! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто включил свет? Кто сожрал мою колбасу? Вот же дрянь. Нога! Попался!